Крокоділ, крокаділ. Я сейчас виграю. Давай быстрее немножко за настільними іграми в родинному колі традиційно проводить вечір сім'я Люманових. Не вистачає лише батька Мемета. Його торік у березні під час масованих обшуків у Бахчисараї затримали російські силовики. Проснулись від шума, а різко машини під окном. Силовики вони світили в окна децька. фонарем и стучали в двери. Мы поняли, что пришли с обыском. Нашли книги, которые мне понравились. Да, это жизнеописание праведных халифов. Да? то есть это элементарная литература, которая есть в доме у каждого мусульмана, который изучает свою религию. Того же дня мы дружина. Они к нам пришли в 4.30 утра и уже в 7 часов они уже были готовы мужа увозить. На все про все ему собраться дали буквально пять минут да, сказали никакого намаза никакой пищи мы не скрывали от детей что происходит да, в Крыму Потому что в школе, да, в их классах они учатся с такими же детьми, у которых отцы сейчас за стенками тюрем э, сидят, сидят. Да, поэтому дети, конечно, понимали, что пришли за отцом, что его заберут. Анна и Мемет познакомились в 2013 году в Бахчисарае. За два недели одружились. Оттуда и до затримання мужа не разлучались. Разом выховывали трех детей. я поняла, что Мемет – это тот человек, который… Готов прийти на помощь. То есть он отзывчатый, отзывчивый, он целеустремленный, простой человек и в общении, да, и в помощи близким и всем людям. Очень много времени проводил с детьми. И всей семьей выезжать в какие-то поездки, это было море, горы, да, или то же самое обычное кафе, да, где дети могли веселиться, да, позволять себе брать все, что они хотят. Это фотография из Алуштинского парка динозавров. То есть дети очень хотели туда съездить, и Мимед, так сказать, осуществил эту мечту. То есть это одна из, таких, из веселых фотографий да, возле Терекса. Анна рассказывает, Мемет Мимед не только про свою семью, а и помогал репрессованным спивоичизнакам та их родинам. Мемет крымский татарин которые очень любят свою э, родину. Поэтому, когда в 2016 году начались первые массовые аресты, Мимет не остался в стороне. Он начал ездить на суды. Он выступал водителем для того, чтобы возить э, жен, матерей э, на судебные заседания в Ростов-на-Дону. Мимет э, оказывал всякую помощь женам, матерям парі І саме за ось цю ось позицію, за любов до своєї родини, за любов до своєму народу. Мой муж сід час в застінках СІЗО по політично сфабрикованому делу. Окупаційна влада звинувачує Метелюманова в організації терористичної діяльності і отримує його в ростовському сізо. Анна розповідає, що бачила чоловіка під час судового засідання. Вдалося навіть перекинутися кількома фразами. Мимет держится хорошо, стойко, бодро, всегда с улыбкой. Да, то есть он никогда не отчаивается, он всегда, наоборот, нас поддерживает, да, поддерживает свой народ. То есть, когда мы видим его на судебных заседаниях, он постоянно с улыбкой, боль она не утихает. То, что Мимета нет рядом, конечно, для детей тяжело. Они часто говорят, вот, был бы бабашка, мы бы поехали туда. Да. Был бы бабашка, он бы сделал так, потому что им нужен отец, поэтому им очень тяжело, конечно. Они ждут его возвращения, строят планы. Он очень добрый, веселый. Катан смелый, еще Катан счастливый. Я бы хотела, чтобы мы поехали куда-то отдыхать на море. куда-то mm. На куди-то поїхали. 23 червня Мемета Люманова та інших фігурантів 6-ї Бахчисарайської групи у так званій справі Хізбут та хрір. Південно окружний військовий суд Ростова залишив під вартою до 7 жовтня 2025 року. Оксана Степова, Суспільне новини, Крим.